Вы слышите этот звук каждую ночь? Этот ракот, который, как вам кажется, просто мешает спать вашим близким? Большинство людей считают храп досадной, но безобидной особенностью. Ошибка. Роковая ошибка — это не просто звук. Это сигнал тревоги, который издает ваш задыхающийся мозг. И сегодня я представлю вам неопровержимые доказательства, что каждая такая ночь, каждый такой звук — это репетиция катастрофы. Исследования, которые еще в 90-е годы прошлого века начали бить тревогу, сегодня неопровержимо доказывают, льта у человека, который регулярно храпит, выше почти в 10 раз. 10 раз. Вдумайтесь в эту цифру. Это не статистическая погрешность. Это приговор, который ваше тело выносит себе каждую ночь, пока вы спите и ничего не подозреваете. Этот звук — вибрация ткани вашего горла, которые стали дряблыми и сузили просвет для воздуха. Но самое страшное происходит в моменты тишины между приступами храпа. Это мгновение, когда дыхание останавливается полностью. Ваше тело в панике, сердце колотится, пытаясь протолкнуть кровь, лишенную самого главного кислорода, а мозг, ваш мозг, самый тонкий и сложный инструмент во Вселенной, в этот момент буквально синеет от удушья. Здравствуйте, меня зовут Фридрих Шмидт. Я немецкий врач-невролог со стажем более 35 лет. И сегодня мы вместе проведем это важнейшее расследование, чтобы вырвать вас из лап этой тихой эпидемии. А сейчас, по традиции нашего канала, я прошу вас сделать кое-что очень важное. Напишите, пожалуйста, в комментариях ваш город. Так мы все вместе видим карту людей, которые ищут правду о своем здоровье. И, конечно, обязательно подпишитесь на канал. В финале я раскрою тот простой, но невероятно мощный комплекс ежедневных действий, который может стать вашей главной защитой. Наш общий враг сегодня — это опасное заблуждение, будто храп — это норма, это ложь, которую мы привыкли себе рассказывать. И я последовательно разоблачу несколько скрытых угроз, которые таятся за этим звуком. Начнем с главного, с кислородного голодания или, говоря научным языком, гипоксии. Представьте себе водолаза, у которого раз за разом перекрывают шланг с воздухом. Именно это и происходит с вашим мозгом. Данные исследований шокируют. Во время остановок дыхания, которые следуют за храпом, уровень кислорода в вашей крови может падать до 60% и даже ниже. У пациентов с тяжелой формой этого состояния, которое называется синдром обструктивного апноэ сна, такие эпизоды удушья могут повторяться до 100 раз в час, 100 раз за день. Час ваш мозг оказывается на грани гибели. Чтобы понять весь ужас происходящего, давайте прибегнем к аналогии. Ваши сосуды, особенно сонной, артерии, питающие мозг, это не просто трубки, это высокотехнологичные магистрали. А теперь представьте, что каждую ночь по этим магистралям проносится вибрационная волна от храпа. Американские ученые установили, что эта вибрация повреждает внутреннюю выстилку артерий, эндотелий. Год за годом мозговое кровоизлияние, геморрагический инсульт. Или же на поврежденной стенке нарастает атеросклеротическая бляшка, которая однажды оторвется и закупорит сосуд, вызвав ишемический инсульт. Оба сценария ведут к инвалидности или смерти. И спусковым крючком становится обычный, привычный храп, но это лишь один фронт невидимой войны. Второй не менее опасный враг — это скрытая ночная гипертония. Вы мерите давление днем, принимаете таблетки, и вам кажется, что все под контролем. Какое заблуждение у здорового человека во время сна. Артериальное давление естественным образом снижается на 10-20%. Организм отдыхает, сосуды восстанавливаются, но если вы храпите и у вас есть остановки, дыхание, все происходит с точностью, да, наоборот. В каждый момент, когда вы перестаете дышать, мозг бьет тревогу, выбрасывая в кровь гормоны стресса. Сердце начинает бешено сокращаться, а сосуды судорожно сжимаются, пытаясь доставить остатки кислорода к жизненно важным органам. В эти секунды ваше давление подскакивает до запредельных значений. И так десятки, а то и сотни раз в ночь. Представьте себе двигатель автомобиля, который вместо спокойной работы на холостых оборотах постоянно кто-то переводит в режим экстремальных нагрузок, выжимая педаль газа в пол. Как долго прослужит такой мотор? Ответ очевиден. Именно поэтому пациенты с апноэ сна так часто жалуются на то, что утром их давление выше, чем вечером перед сном.
Они просыпаются уже с гипертоническим кризом. Исследования с участием более 12 тысяч человек показали, что храп увеличивает распространенность гипертонии на 20–80%. Я помню одного своего пациента Ханса, водителя автобуса. Он не мог понять, почему его новейшие препараты от давления не работают. Днем все в норме, но каждое утро Танондер показывал цифры, близкие к инсульту. Причина была не в его сердце и не в почках. Причина была в храпе, который его жена описывала как рев мотора старого грузовика. Мы избавили его от апноэ сна, и давление нормализовалось без всяких таблеток. Третий враг самый коварный, потому что он действует медленно и незаметно, разрушая саму вашу личность. Я говорю о хроническом повреждении нейронов и когнитивном дефиците. Ваш мозг — это не просто орган, это центр управления вашей памятью, вашими эмоциями, вашим интеллектом. Глубокие фазы сна — это время, когда мозг проводит генеральную уборку, удаляет токсичные продукты обмена, накопившиеся за день, и переводит кратковременные воспоминания в долговременную память. Но при апное сна вы практически лишены этих глубоких фаз. Бесконечные пробуждения, вызванные удушьем, не дают мозгу выполнить эту критически важную работу. Это похоже на архив, в котором каждую ночь происходит землетрясение. Все документы разбросаны, ничего невозможно найти, новые папки не успевают разбирать. Итог: утром вы просыпаетесь не отдохнувшим, а разбитым, с головной болью. Экситоциксичность, хроническое нейровоспаление — это не просто слова. Это описание того, как ваш мозг медленно варится в собственном соку, недостатка кислорода, и последствия выходят далеко за рамки просто плохого самочувствия. Специалисты из Швеции установили, что у людей с апноэ риск попасть в дорожную аварию возрастает в 2,5 раза. Американская ассоциация апноэ сна приводит еще более страшную статистику. 38 тысяч человек в США ежегодно умирают от сердечных заболеваний, где апноэ была главным осложняющим фактором. Помимо разрушения мозга и сосудов, ночная война наносит удар по всему вашему организму. Я говорю о метаболической катастрофе. Именно в глубоких фазах сна, которых вы лишены, вырабатываются важнейшие гормоны. Например, соматотропный гормон, который отвечает за сжигание жира и восстановление тканей, или лептин, гормон насыщения, который говорит вашему мозгу «ты сыт, прекрати есть». Когда этих гормонов нет, что происходит? Ваш аппетит выходит из-под контроля, организм начинает накапливать жир, особенно самый опасный, висцеральный, который обволакивает внутренние органы. Вот почему синдром обструктивного апноэ сна так часто идет рука об руку с ожирением и сахарным диабетом второго типа. Это порочный круг, лишний вес, особенно в области шеи, усугубляет апноэ, а апноэ, в свою очередь, провоцирует дальнейший набор веса. Разорвать этот круг невероятно сложно, если не устранить первопричину остановки — дыхание во сне. Но и это еще не все. Нарушается выработка половых гормонов, что ведет к снижению либидо и эректильной дисфункции у мужчин, депрессия, тревожность, ночные кошмары — все это частые спутники человека, чей мозг каждую ночь борется за глоток воздуха. Древние врачи не знали о кислороде и апноэ. Они бы сказали, что ночью на человека нападает злой дух, который душит его и похищает жизненную силу. И знаете, в чем-то они были правы. Эта болезнь действительно крадет вашу жизнь. Медленно, но неотвратимо, ночь за ночью. Но что, если я скажу вам, что у нас есть способ изгнать этого духа, что решение не в сложных аппаратах или операциях, а в силе ваших собственных мышц? Мы подробно рассмотрели врагов, которые под покровом ночи ведут войну против вашего здоровья. Мы увидели, как храп разрушает сосуды, взвинчивает давление и медленно стирает вашу память. Кажется, что это приговор, но в каждом расследовании наступает момент, когда после сбора всех улик появляется герой, способный все изменить. И в нашей истории этот герой не чудо, таблетка и недорогостоящий аппарат. Этот герой — это вы сами, а точнее сила и тонус мышц вашего языка и глотки. Позвольте мне представить вам главное решение — миофункциональную терапию. Звучит сложно, но на деле это простой и доступный каждому комплекс упражнений. Почему это работает? Вспомним причину храпа и апноэ: мышцы языка, мягкого неба и
глотки с возрастом или из-за лишнего веса.